какие перси-кроки после реабилитации еще потребуется? А, ну, я бы ничего не выдумывал, бы понял. Я в таких ситуациях, ребятам, и сам так делал, поступал, и ребятам э, даю совет, что возьмите, ничего не надо изобретать, возьмите пример вот, с людей, у которых там 5, 7, 8, 10 лет, пойдите и просто поинтересуйтесь, спросите их, что делали они. То есть есть какая-то уже база действий. Есть какой-то там отрезок времени, есть какие-то поступки, которые люди делали, есть какая-то градация, и которая привела их вот 10 лет свободы там, каким-то там результатом, достижением. То есть не надо ничего выдумывать, не надо ничего вычитывать, все уже выдумано за них, все уже сделано, просто надо идти по этой последовательности. К примеру, даже возьмем такие несколько маленьких примеров. Первый пример, который делал я, это выйдя там с центра, я старался какое-то время, определенное там для себя отрезок небольшого времени, пускай это будет там три месяца, условно говоря, пускай это будет там полгода, не появляться в том кругу общения, из-за которого там я попал там в центр реабилитации. Не за них конкретно, а в котором я был, который меня привел в центр реабилитации, то есть люди, с которыми я употреблял. То есть никаким образом, ну потому что ты можешь увидеть его там с наркотиком или там с алкоголем соблазновели да и это для тебя будет как искушение как большой соблазн которым ты как свеженький только выйдя с реабилитации не сможешь отказать и не сможешь устоять и второй бы пункт который я еще так добавил бы для себя это э, занятость надо занять себя чем-то вот в любом случае потому что в пустое время приходят пустые мысли вот когда ты принадлежишь много времени сам себе когда ты в бездействии когда ты ничего не делаешь с работы домой покушал, телефон, у тебя нет никакой ответственности, никакой занятости, то в это время приходят мысли, а что бы там не проехаться на старый район, не увидеть старых друзей, а что бы к тому не зайти, к тому не созвониться с тем и с тем. Вот так вот выглядит. А когда ты максимально себя чем-то загружаешь, какой-то график, какой-то режим у тебя, какая-то дисциплина. Взять тот же там, спорт, посещение кругов, э, посещение там, э, формата там, созависимых клубов, кофе-хаусов. Там есть общество, которое трезвое также. Когда ты себя по максимуму занимаешь свое время, то вероятность того, что ты вернешься э, к тому образу жизни, из, от которого ты убежал и что-то поменял, она становится меньше соответственно.